вода попадает. Конечно. Да я знаю. Зато хорошо пассажиру за палки держаться, блядь. Потерял. Серёня, хватай крыло, а то тут некому. Туши! Хватит, Серёнь, для балласта оставь чуть-чуть. Ага, подержи это самое. Вниз, это самое, помнишь где? Вверх эти, вниз глушишь. Да сейчас закрыл. Нет. Поставь воздух. Эти вверх тумблера. Вот. Ни хрена не видно, Серёнь, поэтому. Поэтому. Так. Серёня, ну готов жопу, мы тебя об что-нибудь стучать будем. Готов. Об нос. На что? Да. Причем на глубине, да? Ну что, стучите меня. Все-таки это... Основа освоенный тип. Да не головой же. Ну бейся сам тогда. Все традиции похерили. Да некому здесь тут, блин. Он бы сейчас... Да. Вася, ты видел, даже руку выставил, чтобы на него не грызли. Я самый хитрый из всех пассажиров, блин. Ты руку выставил, да? Нет, руку я тут не падал. А ты видишь сейчас в сторону, посмотри. Морду закрыл и сидел как Газанут возьмет, непонятно куда, блядь. Не говори. за это самое. Ох, любовь там, блядь, похож. Так, сына, покажи. Тяжеловато накрасился. А? Ну тяжеловато на этот, на зеркало? На зеркало. А здесь, кстати, ряд хорошо убирает. Я там вырос. Предупредил. Виктор Иванович, давай, прыгай. Серега.